Привет всем, Рамон Перес на связи. И сегодня я начну прохождение игры под названием The Walking Dead, либо Ходячие мертвецы. Игра вышла давно, это первая часть самая. Однако мой интерес к ней не угасал, и я решил ее купить, тем более скидки. Вы знаете, я люблю скидки. Поэтому и начну играть. Давайте приступим, не будем тянуть время. Играть. Стандартный, минимальный. Так, выбор стиля игры. Больше помощи и отображения последствий выбора. Или без подсвечивания предметов, помощи и последствий выбора. Так, давайте-ка без подсвечивания предметов. Итак, эпизод первый. Новый день. Прохождение ходячих мертвецов по-русски. Отлично. Вот это мне уже нравится, ребят. Думаю, и вам. Не все же играли все-таки и видели эту игру. Ходячие мертвецы. Эпизод первый. Новый день. Well, I reckon you didn't do it then. Так, минуту. Нужно настроить, я думаю, субтитры, да? Так, игра. Субтитры включить. Ну что ж, продолжим. Так, зачем ты это говоришь? Ты знаешь, что говорят о... Так, первое. Why do you say that? You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the... I didn't do it. И что ты отвечаешь, только не от меня? Not from me. Because guys in your position already said it enough. I followed your case a little bit, you being a making boy and all. Так, у тебя, наверное, есть свое мнение. You've got an opinion then? Wouldn't say that. I go in for that innocent till proven guilty thing, even considering who they say you killed. Так, он нас везет в тюрьму. I got a nephew up at UGA. You teach there long? Going on my sixth year. You meet your wife in Athens? You want to know how I see it? I got much choice? Sure don't. Я так и думал. Regardless, could be you just married the wrong woman. Можно его послать, я думаю. Но ты совсем обнаглел. Куда это все летят, интересно? Что происходит? Эй, дедуля, что происходит? Ты можешь сказать? I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting. All officers are available for incoming 212. Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop. But that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me. Maybe he was innocent. Innocent? They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so. This other time... Обалдеть! Я даже просто среагирую. Черт! Кто это был-то? Походу ходячий, да? О-о-о-о-о. Что происходит? Что за крики? Давай, давай. Ой. Оу! Shit! Thirsty. Какой фиг, наручники на руках. Ногой что-то. Обалдеть. Hey! Hey, officer! Are you alright? I'm still cuffed back here! Да около него кровь, какой он нормальный, ты чё? Так, дробовик. Why the hell did he have his gun out? Что происходит? Это чё такое? Давайте попробуем выбраться отсюда. Давай. Давай. Надо выбираться отсюда. Вперед. I need to drag myself out that window. I need to drag myself out that window. Давай. Вылази. Фух. Готово. Да, дела плохи. Слетели в кювет. Моя нога. Так, дробовик. Черт побери, а что с офицером? Надо на всякий случай взять дробовик. Да, возьми. И тут небезопасно, раз это валяется. It'll be easier to carry with these cuffs off. Так, надо взять ключи у него. Где ключи, блин, офицер? Надо же так вляпаться. Officer? Что-то он, походу, мертвый, да? Все-таки. Officer? Так, надо. О, ключи. Есть. Отлично. Так, надо раскрыть наручники. Как их раскрыть? Так, как ключ выбрать-то? Как выбрать ключ? Давай. Так, надо посмотреть управление. Так, смотрим. Выбор. Диалоги, действия. А, посередине еще.
Так, ну давай, открывай. Не хочет открывать, обалдеть. В чем дело? Вроде ключи выбрал, так. Да, не хочет переключаться почему-то. Так, эх, ключи, ключи, давай. Действуй, F. Да вообще ничего не помогает, Enter тоже. Давайте посмотрим еще раз настройки. Настройки управления. Так, VSD, все понятно, 1, 2, 3, 4. А, во! Появилась, наконец-то, метка. Ключи упали. Давай. Фух. Да, ну и дела, еще раз пробуем тогда. Так, ну же. Снова, да, пропала метка? А, вот она где. Понятно, теперь разобрались, да? Вон она, где метка появляется. Ну ладно. Так, и вот здесь еще одна должна быть где-то. О-о-о. Все, открываем. О, что, он жив? Офицер. Надо сваливать, надо сваливать. О, хрена. Нет, нет, нет. Патроны. Патроны, патроны. Быстрее. Так, где дробовик? Где этот чертов дробовик? Быстрее. А, давай, давай. Давай, давай. Бери, бери. Давай. Давай. Отвали от меня. Гад. Чего? Нет, нет. Нет. Черт побери. Ну и дела, ребят. Как я промазал-то? Как я промазал? Офицер. Еще раз. Сейчас должно получиться. Вот как там. Почему он не навел на него? Так, так, патроны. Патроны. Быстро, быстро, патроны. Давай, давай, давай. Дробовик. Опа. Давай. Давай. Черт побери. Боже. Давай. Так, прицел, прицел. Прицел. Есть. Фух. То я рано нажал из-за того, что паниковал. До этого. Черт побери. О, а там кто? Девчонка какая-то. Go get someone! There's been a shooting! Что? Что за звуки? Что происходит? Что за звуки? Я не пойму. Зомбаки! Надо валить отсюда. Блин, они ж достанут. Черт, бери. Беги! Беги, давай.
расчетах, наверное. Фух, да, отвлекло. Они уходят. О, можно расслабиться немного. Так, где? Hello! Anybody? Так, что тут? Дом? Так, что это? No ladder. I'm not getting up there anyway. This leg the way it is. Ну да, с такой ногой никуда не подняться. Так, чайный сервиз какой-то стоит. Fill one of those teacups with some bourbon, if I could. Ну да, бурбона нету. Жалко. Так, ладно. Надо двигаться в дом. Найти что-нибудь, чтобы хотя бы обороняться, что ли. Этих зомбаков. Так. Пора. Посмотрим, что внутри. Hello. Anybody home? I need a little help. Чуть никто не открывает. Ну, давайте пройдем, раз никто не открывает. Давай. Поддалось. Coming in. Don't shoot, okay? Да, тут и прибить могут. Проникновение. Hello. I'm not an intruder. Or one of them. Как же все разгромлено, смотрите, кровь. These people might need more help than I do. Так, так, надо осмотреться. Есть еще? Детские рисунки. Так, так, надо двигаться. Нужно найти нож или что-нибудь подобное. Кровище. Oh, Jesus. Ага, следы там ведут. Оу. Да, неаккуратные. Черт побери. Так, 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 надо найти что-нибудь, что-нибудь подобрать. Так, так, вот тут. Что? Что это пикает? Ладно, потом надо посмотреть, что вокруг. Есть что-нибудь? Нет? Так, тут что? Что, патроны? Так, здесь есть что-нибудь? О, рация. Походу, рация пикала. Ну ладно, возьму. Так, что у нас тут в этом ящике? Патроны или что? Так, пикает рация. Так, рация пикает. Как ее взять? Может, не рация? This place has been ransacked. Just about anything worthwhile is gone. Да, ничего полезного. Может, на верхних полках есть что-нибудь? Так, а вот здесь? Пусто. Да, ничего. Ничегошеньки. О, нож. Нельзя взять. Так, что у нас? Marshals. That's a Savannah area code. But that's the type of note you'd leave a babysitter. Так, рация, рация. Как ее взять? Так, о, можно взять что-то наверху. Ну-ка. Есть там что, нет? Нету, походу. Да, другие ящики не открываются. О, стакан. There are three new messages. О, немного воды. Так, а это что такое? Под замком. Ну ладно, надо послушать. Откуда звук-то идет? Оттуда, что ли? Здесь где-то? А, вот здесь, да. Ну-ка. Three new messages. Message one. Left at 5:43 p.m. Hey, Sandra. This is Diana. We're still in Savannah.
Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. Message 2. Left at 11:19 p.m. Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message 3. Left at 6:51 a.m. Clementine, baby. If you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you. О, боги, это, походу, мать девочки. Daddy? Huh? Hello? You need to be quiet. Что? Но у меня нет дочки. Так. Are you okay? I'm okay. They tried to get me, but I'm hiding until my parents come home. Где она прячется? В доме вроде тихо было. Как тебя зовут? What's your name? I'm Clementine. This is my house. Hi, Clementine. I'm Lee. Да какие лет? Где твои родители? Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think. Where the boats are? Где ты? Where are you? I'm outside in my treehouse. They can't get in. That's smart. See? Can you see me? I can see you through the window. Ух, ну хоть в безопасности. Это радует. О! Ой! Черт побери! Гадина! А? Обалдеть, надо валить. Черт побери. На тебе. Надо валить отсюда. Дай мне лоток, дай мне лоток. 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 Дай мне лоток. Дай мне лоток быстрее. Лоток. Дай мне лоток. Лоток. Дай. На тебе, скотина. Говори. Ну и дела. Man. Жесть. Hi there. Did you kill it? I think something else did. Before me, I think. I heard her scream 2 nights ago. Maybe one of the monsters got her. 2 nights ago? Yeah, that's probably what happened. You've been all by yourself through this? Yeah, I want my parents to come home now. I think that might be a little while, you know? Oh. Look, I don't know what happened. But I'll look after you until then. What should we do now? Давайте. Что, давай поищем. We need to find help before it gets dark. Yeah, it's not safe at night. Let's go. Stay close to me. Да, представляешь, что ей довелось пережить.
ребят. А продолжение вы увидите позже. И если вам понравилось видео, ставьте пальцы вверх. Подписывайтесь на канал, и вы обязательно узнаете историю от меня, Ли. С вами был Рамон Перес на связи. Пока-пока.